Слава Богу, братья и сестры. Прошел год, как мне сказали, это страшный диагноз. Но оглядываясь назад, оглядываясь на этот прошедший год, я просто хочу благодарить Господа за все Его милости, за заботу, что Он не оставлял, что Он шел впереди, что Он укреплял, благословлял. И я надеюсь, что Господь и надальше укрепит и благословит, даст здоровья, чтобы служить Ему. Я благодарю Господа за нашу церковь, благодарю Господа за наших служителей, за каждого из вас, что вы подвязались в постах и в молитвах. Пусть Господь вас всех благословит и ответит на ваши нужды, на все ваши переживания. Пусть Господь явит милость вам. Благодарю Тебя, Господь, за солнце, свет, что жизнь мне подарил и дал прощение, что на молитвы посылаешь мне ответ. Спасибо за любовь, заботу и спасение, что я могу дышать и просто жить, за воздух, солнце, небо голубое, за любящих людей вокруг меня. Благодарю за тех, с кем Ты сроднил, сроднил мне знанием друг друга с детства, сроднил мне стулом церкви по соседству, но кровью той, что за грехи пролил. Спасибо, Боже, за искренних друзей, за их сердец великое смирение. Не оценить мне ваших слез и щедрость, я за молитвы вас благодарю. Благодарю, мой Бог, за слезы, благодарю, Иисус, за радость, когда приходят в жизни грозы, Тебе несу я благодарность. Ты так велик и милосерден, Твоя любовь непостижима. Ты избавляешь нас от страха, Ты научаешь доверяться, Твои уроки все бесценны. Благодарю, Господь, за милость, что каждый день Ты посылаешь. Лишь Ты даешь для жизни силы, наш дух и тело укрепляешь. Ты научаешь жить лишь верой. Ты хочешь, чтоб шагнула первой к Тебе навстречу через пламя, через пламя бед и испытаний. Не обожжешься, я с Тобою, и руки протянул ко мне Ты, чтоб поддержать и успокоить. Благодарю за то, что каждый день Ты окружаешь заботой, лаской, жизнь мою храня. Прости, что редко замечаю милости. Я недостойна, Боже, точно знаю, чтоб Ты дарил заботу и тепло. Никак, Господь, постичь я не сумею, что человек, что помнишь Ты меня. Сейчас же от души, так как умею, хвалу и славу приношу Тебе, великому Творцу. Прими, Господь, благодарение. Тебя я славлю, мой вечный Бог, Отец и Сын и Дух Святой. Аминь.